фильм «Усинь из погоды». Вы знаете, это первый, первая вот серьезная лента в моей творческой карьере. Я всегда раньше работала на телевидении, а тут я очень благодарна всей команде, что пригласили меня в это серьезное душевное кино. Это кино о любви. Это кино о щедрости душевной. Это кино о героях. Это кино о жертвенности. Здесь так много настоящего, здесь так много чувств, вот самых настоящих. Приходите, приходите посмотрите, каждый найдет что-то для себя. Знаете, для меня это, наверное, самая серьезная работа, которая была проделана за всю мою карьеру. Я просто приглашаю вас. Вам понравится.